Здравствуйте, уважаемые! Решил показать еще одно свое изделие. Вышел на пенсию, надо чем-то заниматься. Здесь стояла печка. Вынес ее, котел поставил на улице. А на месте печки оставил один дымоход, остальные убрал. Вот дымоход обложил кафелем и сделал такой камин. Это все занимаюсь, чтобы не скучать. Хотя, чтобы не скучать, можно и соседку зачать, но это же другое дело. Но изюминка этого камина в чем заключена? В том, что, допустим, дверку я сделал. Присмотритесь, с чего это. Открываем. Дверка это у меня с газовой плиты. Стекло огнеупорное, топил, не лопается. А когда посмотрел в интернете стоимость стекла каленого, я даже подумал, что не запятой ошиблись. Цена там невменяемая. Но вот кирпич, естественно, кирпич как кирпич. Вот этот светлый кирпич, это огнеупорный кирпич. Дымоход влево сделан. Но внутри, как положено, зуб там сделан. А это вот зольник тоже сам сочинил. Вот такой вот зольничек. Открываешь, закрываешь. Здесь сбоку у меня, там где отверстие, здесь воздушный канал. Когда камин топишь, воздух снизу забирается, прогревается и выходит вверх. Вот такая вот вещь у меня получилась. Камин. Кому понравилось, ставьте, как их называют, лайки, майки. Короче, пока-пока, до свидания.